не играй, куда ни пойди, кто бы ни встретился нам на пути. Весело тем, кто мир познает, смелее котики вперед! Мяу! Котики вперед! Фу ты, ну ты, не будь занудой! Во что сегодня поиграем, Катя? Заглянем в коробку! Смотри, Катя, колпаки! Мы пойдем в Веселяндию! И каждый день праздник! Будет здорово! Мяу-мяу, котики, вперед! Коте и Кате хотелось поскорей попасть в Веселяндию. Но когда они пришли, то увидели совсем не веселую картину. А? И это Веселяндия? Смотри! Ого! Приветик! Я веселянский заводила Джин! Сейчас мы выберем виновника торжества! Ой, это же я! Ура! Супер-пупер! Этот день тебе мы посвятим! Начинаем веселиться! Ух ты! Красотища! Это мне? Спасибо! Конечно! Ты сегодня принцесса! Эй, а как же я? Веселись на празднике твоей сестры! А? Давай, загадай желание и задуй свечи! И я торт хочу! Я загадаю машинки! Нечестно! Ты у меня на празднике! Не задуваются! Прости, но у тебя и не получится! Сегодня день принцессы Веселяндии! Смелее, Катя! Я загадаю музыку! Ух ты! Смелее, крути педали! Славный день, звонкий смех, наша Катя лучше всех! Славный день, звонкий смех, наша Катя лучше всех! Славный день, звонкий смех! Эй, Котя! Моя очередь! Хочу песню про меня! Чушь какая-то! Не ворчи, Котя! Вот это тебе точно понравится! Она прекрасна! Прикоснись к ней волшебным жезлом! Дотянешься, получишь замечательные призы! Вот еще! Дай, Котя! Только я смогу! Или никто! Ты испортил праздник! Прощайте! О, нет! И тут появился таинственный незнакомец. Что-то не так, котятки? Мы пришли в Веселяндию веселиться, а Котя испортил нам праздник. Испортил? А почему все лучшее досталось Кате, а мне ничего? Скажи, тебе когда-нибудь доставалось все лучшее? Да. В день рождения. И было весело всем? Да, ужасно весело. И все веселились вместе с тобой и радовались за тебя? Да, радовались. Я же был именинник. Постойте, я понял. Если уметь радоваться даже на чужом празднике, то будет очень весело каждому. Спасибо, мам. Эй, как ты догадался? Скорее, Катя, начнем сначала. Но в этот раз я на твоем празднике такой праздник устрою. Теперь понятно, летим обратно. Котя и Катя снова отправились в Веселяндию. Но на этот раз, когда принесли торт... Загадай желание и задуй свечки, это твой праздник. Да! И когда пришло время музыки... Давай, Катя, крути педали! Славный день, звонкий смех, наша Катя лучше всех! Наша Катя лучше всех! И когда Джин зажег звезду... Давай, прикоснись! Я не могу достать! Может, ты? Запросто! Стой! Есть идея получше! Я подсажу! Сегодня твой праздник! Ух ты! Здорово! Ура! Спасибо! Котя сделал Катин праздник еще ярче, и этот день стал незабываемым для всех!